Заехал к нам клиент с проблемой какой-то посторонний звук. Осмотрев турбину визуально, наш мастер Ян приступил к ее демонтажу. Обработав все резьбовые соединения растворителем ржавчины, и по щелчку пальцев она уже в руках. Начинаем полную дефектовку турбины и видим виновника вот этого самого звука. Сам картридж турбины в порядке, а вот тяга актуатора немного пострадала. Устанавливаем картридж турбины на стенд и проверяем его на дисбаланс и на масло. Картридж турбины прошел полностью проверку и устанавливаем нашу отремонтированную турбину на автомобиль.